Вот по городу даже 60 не едет. Что в Лимухе? О, покажите на Москву. Найти я не могу. Снова я. Вот так вот, вьюг, да. Правильно, они обнаглели чары. Надо их рвать, как ты грелка. Все, по-моему, у вас уже красный тоже, ребят, сдается мне. А вот зачем ты подрезаешь? Ну что это вообще такое? О, да ты пьян, чувак. Охренеть. Дурак. Капец вообще. Да, ребята. Как оно и бывает. Порог замял. На бордюр так залетел. Скач.